Осінніми вечорами дуже хочеться зігрітися філіжанкою кави. Тож сьогодні у нас у студії майстриня Олександра Якимець, яка розкаже нам, як подарувати частинку свого тепла коханій людині. Сьогодні, Саша, що ми будемо робити? Розказуйте. Сьогодні ми будемо робити розпис по чашці. У нас буде розписна чашка і розписне блюдце. Тобто, ми будемо пити каву або чай зі створеною власними руками чашки. Абсолютно вірна. Добре, расскажите, как вы дійшли до цього захоплення, яка чашка была первой, який візерунок був был первым? Самая первая чашка это была иллюстрация из мультфильма про голубого щенка и очень попросили так сказать персонажей вот запечатлить на чашке вот, со словами чтобы мне сделать хорошего вот как он себе задавал чтобы каждое утро Отповедать себе да, на вопрос. Да, так вопрос. Можно было об этом подумать. А, поэтому вот собственно с нее все началось. А потом уже пошли новые материалы, потом пошли какая-то информация там из интернета, пошел поиск. Ну и собственно из этого, наверное, выросло какое-то такое новое увлечение. И намного приятнее пить каву из да. чашки, созданной собственной рукой. Да. Как нужно готовить чашечку к Работы. Ну, а... Прежде всего, перед началом работы нам надо поверхность чашечки обезжирить, то есть для подготовить ее для росписи. Эта чашка она уже обезжирена, подготовлена. Но ну, вот, ну, если, так сказать, вы только начинаете, то это можно сделать, например, каким-то моющим средством для стекла, можно просто каким-то ацетоном. То есть главное, чтобы вот, никаких жирных следов на ней не оставалось. И, собственно, идея, идея вашей чашки, то, что вы хотели бы сделать. Но вот сегодня, глядя за окном, хочется какого-то тепла, и все-таки осень у нас настоящая, вот такая золотая, красивая. Поэтому хочется какую-то осеннюю тематику вот для нашей чашки сделать. Вы да, уже подготовили эскизы? Да? А, да, у нас есть эскизы. А, причем а, самое главное – это а, выбрать идею. Вот здесь в данном случае у нас есть осенние листья. И вот этот листочек мы можем немножко пофантазировать, подумать, как он может быть как его можно стилизовать, то есть не просто фотографическое какое-то изображение, а уже изображение листочка с какими-то дополнительными декоративными элементами. А вот тут у нас желуди идут и какие-то еще вот кленовые листья. И, естественно, помнить о том, что все-таки мы имеем дело с чашкой, поэтому там есть определенная специфика, потому что поверхность у нас закругленная, но вот, и мы должны это учитывать при работе. Как бы, взагалі выныкло мастерство росу посуды? Ну, здесь нам очень помогли, собственно, вот, э, в Древнем Китае, потому что главными, так сказать, вдохновителями и родоначальниками, которые, благодаря которым мы имеем возможность, например, пить из фарфоровых чашек, вот, это были они. Причем э, очень долгое время шла вот, подготовка, поиск материалов, потому что изначально он был вообще зеленоватого цвета, и речь о росписи не шла вообще, потому что краски при высоких температурах просто теряли свой цвет. Поэтому понадобились очень долгие годы для того, чтобы вот наконец появился фарфор белого цвета, который действительно как вот палитра такая вот для художника, как чистый лист. Который бы вдохновлял тебя, и появилось бы желание что-то сделать. И, по-моему, вот в 7-13 веках наконец-то произошел вот такой рывок, потому что огромное количество красок появилось на глазури. А потом уже он появился фарфор в Европе. И, конечно, секреты никто не выдал, но вот поэтому мы тоже к этому очень долго шли и э, делали все, ну, все возможное для того, чтобы его найти. Причем в этом поиске э, мы умудрились достичь как бы, своих каких-то результатов, потому что это был э, и Фаянс, который вот по ходу, так сказать, появился. И, э, например, в России. Уже в 17 веке э, этот секрет был найден, вот, виноградовым, причем за это он очень дорого заплатил, потому что э, не отпускали его от себя императрица ни на шаг, так не хотели, чтобы вообще этот секрет куда-то исчез. Но, но до сих пор, кстати, этот фарфоровый завод в Ленинграде вот, функционирует, и это, конечно, самый такой замечательный источник вот, вдохновления, и школа там отличная. Даже такое тековое ремесло. У него интересная история, а сегодня вы расскажете деякі секреты. Да, Конечно. когда их не выдавала, а вы расскажете. Давайте почнемо. Итак, мы начинаем с того, что, во-первых, у нас есть контур. Контур – это своего рода карандаш для нас сегодня. Поэтому мы начинаем с того, что наносим контур на блюдце. Поскольку мы говорили о листьях, мы говорили о том, что у нас будет такая вот осенняя тематика. Сегодня мы делаем вот такие с вами листочки осенние. Это. еще вышло не дуже ровно, чи можно вытереть цей контур? И да, замки? конечно. Угу. Пока контур не высох, то есть э, сохнет он где-то около трех часов, поэтому у нас есть масса времени для того. Чтобы сделать какую-то красивую работу и можно ее исправлять, то есть все для этого у нас есть, у нас есть а, растворитель, ну, вот, какая-то тряпочка может быть или ватный диск, то есть это уже все, что будет, скажем, у вас под рукой. Ну, поэтому, когда люди на только начинают малявать, как можно сделать возможно, оливцем, этот контур, чи чем, скажите, пожалуйста. Вы можете сделать набросок карандашом и потом наметить его на вашей тарелочке. Но понятное дело, тогда надо точно в него попадать и потом его этот контур убирать, чтобы он, так сказать, не портил нам рисунок. Итак, мы начинаем повторять наши элементы по всей тарелочке, добавляя какие-то вот декоративные еще полоски, линии. Мы сегодня говорим вот о растительном орнаменте, поскольку все-таки листья у нас идут. И тема осенняя. Это может быть, если вы начинаете, скажем, и геометрические какие-то фигуры, геометрические формы. В общем-то, все, что вы захотите, все, что вам придется по душе. Сегодня мы расписываем беленькие чашечки. А чем можно сделать такой же визерунок, або подобный, на прозорій части? Да, конечно. Единственное, что для этого нам понадобится э, краска витражная, потому что стекло оно прозрачное, и вот именно витражная краска она дает возможность увидеть нам стекло. То есть, в принципе, по большому счету, э, огромное, надо сказать, спасибо нашей химической промышленности и вот возникновению именно такого лжевитража, потому что э, в настоящее стекло оно стоит очень дорого цветное, а вот именно с появлением, так сказать, витражных красок мы имеем возможность делать свои какие-то вот композиции. Смотрите, у нас есть один элемент, мы теперь будем повторять его по всей нашей тарелочке, то есть основа у нас есть. Теперь повторяем такими же сегментами по всему блюдцу. Сразу угу. Как вы выбираете фарбу? Какими принципами вы куристуетесь? И взагалі, целом, что это за фарба? А, ну вот в данном случае у нас специальные контуры по стеклу и по керамике. Угу. А, Краской это может высыхать сама. Но, ну, естественно, учитывая то, что у нас все-таки посуда и она должна мыться, лучше для прочности больше ее, конечно, обжечь. Обжигается она, запекается в духовке, в обычной, в самой, при температуре 60-70 градусов, где-то около 30 минут. Духовка при этом остается в отличном состоянии то есть ни, ничего, никаких повреждений ничего такого, то есть продукты можно в ней дальше продолжать готовить вот. а у вас будут еще при этом какие-то красивые вот такие вот ручные вещи Если они запекаты, чем можно користуваться этим постом? лучше запечь то есть если вы знаете изначально, что это не какой-то декоративный такой сувенир, который поставят на полку и будут вот просто на него любоваться а все-таки он будет использоваться хозяйкой то обязательно нужно запекать. И э, лучше всего посудомоечные машины, так сказать, не использовать, потому что это для краски губительно просто. Угу. У нас уже вышло дуже да. хорошо Смотрите, садяча. вот у нас есть половинка нашего блюдца. Okay. Мы видим вот наши листочки, которые у нас появляются. Такой синий орнамент тоже да. теплый, приемный. И потом еще очень красивый, сейчас, конечно, огромный выбор по цвету, контуров. Вы можете выбирать те, которые нравятся вам. Они есть всех цветов, всех оттенков, то есть палитра огромная. Чи будем мы зафарбовывать какие-то частины? Да, мы будем. Нам нужно сейчас сделать наше блюдечко, и мы его поставим в сторонку для того, чтобы сделать чашку. За это время оно успеет высохнуть, и уже можно будет дальше его разукрашивать. То есть контур, как граница, не будет давать возможности потом краски нашей дальнейшей выбегать за него. Поэтому мы просто облегчаем себе работу, плюс еще делаем очень красивые вот такие вот декоративные элементы. чем можно залишить ось так, лишь контур? Да, конечно. При желании, то есть можно оставлять только контур. Это уже то все есть зависит. приклад, так? Пример да. вашей работы? Да. где мы используем только контур. контур. Причем она уже прошла запекание, то есть с ним можно ее использовать. Единственное, что очень важно вот для чашки, это а все-таки контур не должен подходить к самому краю чашки, там, где мы касаемся губами, потому что все-таки краска, она немножко не натуральная. Поэтому вот в целях безопасности вот, для себя стараться, чтобы рисунок, он все-таки был внизу нашей чашечки. Еще мне наш код этой темы маленку такой же. Да, конечно, это из практической точки зрения. Итак, вот наше блюдце. Смотрите, мы сделали основной рисунок, основной контур. Пока не произошло запекание, мы можем его еще как-то редактировать, мы можем дополнять какие-то элементы, когда мы начнем его разукрашивать. Но, в принципе, мы его теперь оставляем и переходим к тому, чтобы сделать нашу чашку. Основной элемент у нас выбран. На чашке он будет точно так же повторяться, как и на блюдце. Поэтому мы можем начинать. Также мы малюем без каких-то эскизів на чашке. Ну, эскиз мы уже выбрали. То есть, когда идет поиск какого-то материала, когда вы выбираете для себя тему, то уже, в принципе, после этого вы можете продумывать, если вам удобнее с рисунком, если вы можете без него обойтись. Но в любом случае, у творческих людей, да, и у многих и других... В так сказать, зрительное представлення, оно очень сильно развито, поэтому если вы можете представить вот ваш рисунок, то его можно і створити. Так, да, конечно. Поэтому если вам будет удобнее работать с контуром, вы можете его карандашом нанести. То есть это. Тут дов олівець малює по да, таким чашкам. Так, да. Так. Да. Скільки взагалі часу йде на виготовлення одного такого виробу? Это все зависит от сложности работы потому что если у нас какой-то рисунок более сложный кропотливый с мелкими деталями то времени уходит конечно больше если м -м, рисунок не очень сложный вот, то мы можем вот смотрите у нас есть первые элементы которые на нашей чашке появляются наши листочки маленькие которые были на блюдце и вот листики к которым мы еще добавим вот такие вот перепоночки, и они будут у нас на нашей чашечке находиться. Точно так же еще добавим волнистые линии, и наш сегмент будет готов. Он будет повторяться точно так же, как на блюдце, по всей нашей букет. чашке. Да. Часто-вжды малюнок на чашке повторяется? Чи иногда вы малюете какой-то отдельный элемент, и это уже завершенная композиция? Это все происходит в принципе по замыслу художника. То есть может быть один элемент, может быть несколько. Тут уже идет ваше так сказать, творчество, поэтому если вам нравится, то почему нет? Возможно все. Здесь именно самый большой плюс этой работы в том, что вы можете фантазировать как угодно, и вас никто ни в чем не ограничивает. Сдается, что это все делать очень легко. Але розкажіть, чи важко взагалі тримати у руках чашку, яка має об'ємну форму, і нашим глядачам, які будуть робити це вперше, потрібно починати все ж таки з тарілок, чи можна брати зразу чашку? лучше начинать с тарелок. Больше того, лучше начинать с каких-то предметов более таких плоских, потому что чашка, она у нас идет объемная, она круглая по форме. И поэтому вот при нанесении контура, а потом еще при росписи, очень сложно нанести на нее краску, уже потом заливку сделать, потому что она вот переворачивается, могут появиться какие-то капельки, которые у нас, в общем-то, не должны были быть. Поэтому лучше вообще начинать с витражных, например, красок, делая какой-то эскиз, под стекло его подставляя, и уже точно по контуру, то есть без всяких сюрпризов, вы получите свой рисунок. Коли ви тримаєте чашку, чи можна якось змазати контур? Да, конечно, ну, вот, так, звісно, це дуже легко зробити. Іноді так це і відбувається. Ну, от тоді приходься витирає все, ну, от і заново, так сказать, наносити наше зображення. Тобто нічого страшного. Якщо першого разу не нет, вдалося, можна зробити абсолютно. Повторно. Смотрите. Ну от ми вже ближимося, ближимося к кінцю нашої чашечки. Вот замикаємо наш круг. Собственно, вот это наш рисунок, который у нас есть. И нам остался последний фрагмент для того, чтобы сделать нашу чашку, закончить контур. И перейти до малювання. Будемо да. розмальовувати. А розмальовувати потрібно якими фарбами? Це не вітражні, це акрилові. Так? у нас есть и те и другие краски и мы можем на примере чашек я вам покажу какие вот эффекты дает одна и другая краска потому что специально так сказать приготовлены для того чтобы мы могли ну, лучше всего посмотреть это уже зависит от художника и от его замысла потому что акриловая краска она идет более густая она больше похожа на гуашь а вот витражные краски они более прозрачные такие как акварельные поэтому с ней, конечно, тоже есть определенная специфика работы. Ну, в принципе, я думаю, что мы будем соблюдать ее, и у нас получится отличный результат. И каждый, кто спробует, сразу что да, это совсем Конечно, ладно. Угу. Уже почти готова, последние угу. штрихи. Если нужно моделировать, вытирать этот контур. Мы не нашкодим шкоде, мониак. Чаще изнежиривать ее еще раз не потребно. Нет, абсолютно нет. Причем мы можем на всякий случай, конечно, ее еще обезжирить и потом вытираем контур. Мы можем чуть-чуть в растворитель смочить там тряпочку или какой то там, ватный диск, и поэтому как бы, мы ее сразу же уже и обезжирим, вот, и обработаем с помощью растворителя. Это в том разі, когда фарба уже начала застывать. Да, да. Все, готово, да, контур готов. Готовый. Итак, вот наша чашечка, она готова. Мы ее оставляем, контур должен немножко застыть, то есть должно пройти немножко времени для того, чтобы мы могли уже начинать ее расписывать. А вот наше блюдце, оно как раз уже готово к тому, чтобы начать роспись. То то прошло десь 5 хвилин, и контур уже готовый. Да, контур полностью застыл, и поэтому мы начинаем сейчас его разукрашивать. Мы будем использовать с вами витражные краски, для того, чтобы она у нас листья получились такие вот прозрачные, настоящие, осенние. Сначала выберите несколько цветов, то есть определитесь с вашей палитрой, какую вы хотите ее сделать. Но ну, в данном случае, если речь идет у нас об осени, об осенних листьях, то все-таки хотелось бы, чтобы тут было побольше желтого, побольше каких-то оранжевых, красных оттенков. Че потребно смешивать фарбы? Че такие, такой вид фарб не смешивается? Они могут, быть смеш... они могут смешиваться точно так же, как и все остальные краски. При этом они очень интересно могут давать сочетания какие-то цветовые, перетекая друг в друга. То есть это тоже можно использовать. Смотрите, вот у нас есть листочек. Теперь все листики, половиночки наши мы будем разукрашивать вот таким вот желтым ярким цветом. Чтобы они были все одинаковые. Да. Чи можно сделать их разнокольоровыми? Чи это уже також задум автора? Это все по вашему желанию. Главное учитывать то, что при работе, то есть уже представлять, сколько цветов вы хотите использовать, и все-таки какой-то цветовой эскиз у вас на бумаге или в голове он должен быть, потому что так вам будет просто легче работать, чтобы потом не было никаких там сюрпризов. И вы уже изначально будете знать, поскольку у нас контур имеет границы, и мы ему именно для этого его наносим, вот, возможно, нам надо будет делать там, больше его, там, больше ячеек каких-то для цветов. Как швидко засыхают фарбы? А, эти краски сохнут ну, примерно трое суток. Вот так основательно. Mm -hmm. Смотрите, вот у нас есть уже несколько листочков, так чтобы они совсем засохли. Но браться они вот, через несколько часов браться к рукам они уже не будут. А конечно, для того, чтобы они застыли полностью, надо, чтобы прошло подольше времени. Тоді можна вже користуватися цим Так, да, да. Так, Далі розмальовуємо листочки. У нас залишається вже мало часу, то можливо давайте перейдемо до іншого кольору, щоб показати нашим глядачам, як все-таки гармонійно виглядають листочки. Давайте. Ми вже з жовтим цветом закончили і тепер ми зробимо оранжевий цвет. Для этого ми смешиваем жовтий, красний. и трошечка червоного да. опять же вы можете по вашему желанию регулировать насколько он будет светлый насколько он будет темный и уже оттенки и сочетания которые там будут мы их смешиваем да, да У -у -у. мы их смешиваем смешиваем У -у -у. и малюем прожилочкой нашим листочкам да, и мы делаем вот такие вот прожилочки сюда вовнутрь тоже не касаясь контура Наносим тонкой кисточкой. Причем они идут прозрачные, некоторые более густые, некоторые менее густые. И так листик становится еще более живым, вот как настоящим. Ну, Тогда у кожной прожилочки будет свей колер. Да. Поэтому, если наносить ее в, нескольких, в несколько слоев, то она будет более такая темная, густая. Если в один слой, смотрите. Якщо у декілька слоїв, то потрібно чекати три доби, так поки вона Ні, можна годин подождати, ну там час, і вже наносити вторий слой. У нас залишилося вже буквально декілька хвилинок. Скажіть наостанок, поради нашим глядачам взагалі з чого потрібно починати, які фарби зразу брати вітражні або все ж таки акрилові. Я думаю, начинать надо с того, что просто не бояться экспериментировать. В данном случае лучше попробовать выбрать один какой-то контур, который вам нравится, и несколько цветов, буквально один, два, например, витражных красок. В принципе, с этим вы уже можете начинать работать, начинать, так сказать, вашу творческую жизнь. Вот. А в дальнейшем, если вам понравится, то вы сами поймете, что бы вам еще такое хотелось попробовать, и будете дальше в этом направлении развиваться. Сколько потрібно тренироваться, чтобы створить, например, вот такую красу? Сколько нашим глядачам потрібно? Совсем немного времени. Ну, вот, потому что абстрактные темы, которые вот, связаны с переходами красок, переливами, они делаются достаточно быстро. И буквально за один день вы можете получить вот такую вот чашку и сделать подарок, скажем, себе или любимому человеку. Поэтому главное желание, главное не бояться экспериментировать. Саша, я вам дуже дякую за те, що ви нас навчили сьогодні розписувати чашки та тарілки. Нашим глядачам я бажаю гарного осіннього настрою. Нехай у вашій душі панує тепло, а ми зустрінемося у наступному часі парад.